Один из распространенных дефектов в ходовой части, распространенных и дешевых устранений, это дефект стоек стабилизатора поперечной устойчивости. То есть разбиваются сами шарниры в стойках стабилизатора. Это проявляется и ощущается на неровностях, на щебеночке. Слышится как пощелкивание такое, резкое постукивание на данном автомобиле. Hyundai i40, надеюсь, в камере передает все эти звуки. Вот так. Так проявляется стук стоек стабилизатора, перекат машины с одной стороны на другую. И происходит резкое подщелкивание. На одну сторону перекат, с одной стороны подщелкивает. На другую сторону перекат, с другой стороны подщелкивает. Ну, это самый такой легко обнаруживаемый звук, и хорошо его слышно. Бояться не стоит. Приехали на сервис, поменяли и в путь.